Ребята, вот вам показываю. Был один. Встретил Володю возле церкви. Вот он, Володя. Помог ему, приютил на время, чтобы не быть одному. Володя, скажи привет всем. Привет всем. О, Володя. Володя оказался художником, вот у меня не было ремонта, вот мы делаем. Вот такая картина у нас получается. Обычная акварель, обычные краски, 150 рублей. Тут у меня на кухне тетя Лена. Не, тетя Лена в туалете, короче. И кот. Вот так и живем. А девушку я найти пока не могу. Мне от этих людей абсолютно ничего не надо. Но вот такая картина красивая получается. Вот оно счастье, короче. Вот так вот.